Уважаемые друзья, мы рады приветствовать вас в очередном и специальном выпуске нашей программы Угол. Сегодня я хочу представить вам Александра Федорчук, который является руководителем одного из департаментов нашего служения, которое называется Агапы. Саша, скажи, пожалуйста, почему агапы? Откуда произошло это слово и какой в него вложен смысл? Агапы это греческое слово, которое означает совершенная Божья любовь. Любовь не потому что, но несмотря на то, что. Из-за того, что мы работаем с детьми-сиротами, мы можем им только что-то дать, но они нам как будто бы ничего не могут дать. И поэтому это и есть служение Агапы, Божья совершенная любовь. Саша, смотри, сегодня много есть даров и служений, куда можно себя применить. Почему дети-сироты? Почему это для тебя оказалось таким ну, серьезным и даже трагичным, что ты перевез всю свою семью на Украину? Дело в том, что сейчас на Украине, статистика говорит, есть более нежели 130 тысяч детей-сирот. И статистика также говорит о том, что сейчас на Украине больше детей-сирот, нежели после Второй мировой войны. Находясь на Украине, посещая многие сиротские интернаты, Александр задал несколько вопросов детям. Давайте посмотрим этот небольшой видеоролик. Добрий день, Сергій. А, скажи, будь ласка, скільки тобі років? П'ятнадцять. Скажи, будь ласка, як довго ти знаходишся в цьому інтернаті? Сім років. Сім років. А як ти сюди попав? При яких обставинах? Можеш сказати, будь ласка? У ну, мене отець напився і мать убив. молотком по голові, прямо висок. Атєць сидить в тюрмі. І я дуже хочу, щоб отець повернувся ко мене і забрав мене. Вот. и я в думке згадую про матер и молюся за ней Я был на похоронах у мамки. Потом я лежал в больнице два года, ну, на обследование. Потом я сюда попал. Спасибо вам, что вы приезжаете до нас. Ну, с благословением таким. Я очень Бога, я верю, что Бог поможет, что батько вышел из тюрьмы и пришел меня забрал отсюда. И ты веришь, что Иисус Христос живет в твоем сердце? Верю. И ты любишь Иисуса? Люблю, и очень люблю. Я смогу все простить ему за то, что он маму бил, за то, что он пил, за то, что он меня бил. Я с все прощу, лишь бы он только приехал и забрал меня. За спиной каждого ребенка трагическая история о том, как он попал в детский дом-интернат. Сколько детей, столько историй но это не просто истории, которые вызывают сострадание и слезы на глазах у слушателя, но пережитый детский опыт, влекущий за собой кошмары, психологическую неуравновешенность, неуверенность в людях, душевные травмы, депрессию и много-много других последствий, через которые проходит ребенок и с таким грузом вступает во взрослую жизнь. Дети не любят вспоминать своего прошлого, но забыть его они тоже никогда не смогут. Моя мама померла. Отравилася вона, а папа в тюрмі да, я люблю статка, татка, щоб він коли він вийшов, щоб він був зі мною постійно і ніколи не сідав в тюрму. Мама померла, а, а, а папа вийшов рідний. За скільки років ти, ти не з мамою? Десь це п'ятий день. Ой, п'ятий год. П'ятий рік. Да. Ага. А ти після того маму бачила? Коли я в мене сюди ага. Ні. Ні маму не бачила. Коли хоче коли вийти, шукати свою маму. Я поначе жива. Я сказав, що моя мамука в день п'ять бутилок вибула, я не варами мені кушати нічого. Я за дітьми не вихажую. Я грався на вулиці і приїхала зелена машина, схватила, моя, моя мама ще була як жива. И меня взяли, спрямили, и закинули машину, и повезли. Очень много школ-интернатов носят название «для умственно отсталых детей». И это не случайно. Большинство из них родились умственно нормальными. Но пережив трагедию, не имея близкого и любящего человека рядом, ребенок уходит в себя, в свои проблемы и общаясь со сверстниками, которые прошли через что-то похожее, приостанавливается в своем развитии. Будущее для таких детей не обещает ничего хорошего и радостного. Принужденные с самого детства носить ярлык интернатовского ребенка, они как бы автоматически лишаются всех своих интересов, способностей, талантов и права выбора. После окончания школы-интерната для девочек существует только два училища – на повара или на швею Мальчики могут учиться либо на тракториста, либо на автослесаря, либо на каменщика. Когда я была в интернате, моя мамка приезжала в последний раз. Сказала, что жди, на день рождения приедем 30 сентября, августа. И заб... не заберем, не забираем, а просто проведаем тебя. С день рождения так трошки справим. Там не знаю, как получится, И если побудет, то дай Боже. Mm -hmm. А папа есть? Папа? Немає, я був ще малий. Папа нас мамка, батька бросила, а чого mm. не знаю, послалася. Я його ще досі не бачу. Ти Бога любиш? Так, да, я молюся. вірю в Бога. Молюся і сюди. А що в тебе немає обуві? Вервалася. Да, порвалося. Порвалося обуві, так? Да. да. да, да Надо коротко. І через то нога опухла. А ну покажи. Меня мама тогда отказалась и сдала в детский дом. А. Я там была, прожила два года, потом меня повезли в школу интернет. И теперь я там живу. Угу. Мама теперь бросила меня, живет в Киеве. А, а ты маму видела когда-нибудь после этого? Нет. А как ты вырос, а теперь... ты будешь указать свою маму? Да. Да. Будешь шукать, чтобы ее найти, да? Да. Выросла, в училище, и поживу туда на работу устроиться, тогда буду ездить. Они а в бочке умер. умерли. Умерли? на полысе. И... На полысе умерли, да? И не мая. Где а на чай? Оставили в тем посадки. Милиция приехала, меня забрала. Приют оформила. У меня мамы нет и не папы. А где они, не знаешь? Они уже умерли. Когда я был маленький У меня уже их нету. Каким бы это ни казалось странным, но почти всем им хочется, чтобы папа или мама забрали их домой. В их сердцах остается надежда, что скоро они будут опять с семьей. Скорее всего, это только мечта, которой не дано сбыться никогда. И она умирает после выпускного вечера в школе-интернате, когда никто за ними не приезжает. сегодня, приезжая на Украину, особенно если в Киев приехать, Украина выглядит довольно прогрессирующим и могучим государством. Неужели в бюджете Украины не находится средств, чтобы помочь детям-сиротам? Дело в том, что в детских домах-интернатах, там, где мы бываем, мы видим очень большую нищету, просто ужасную. Мы видим, как дети, бывает такое в интернатах, что из одной миски кушают по трое человек что просто не хватает элементарного. То есть посуды нет? Нету посуды. Не хватает. И не хватает обуви, не хватает одежды. Даже в одном из интернатов пол, вместо пола земля. Просто покрашена земля. Это трудно поверить, это на Украине у нас, это не в Индии, это не в каких других странах, это Украина. Сегодня мы слышим много разной информации, но, как говорится, лучше один раз увидеть, нежели семь раз услышать. Почти во всех детских домах прачечные комнаты находятся в ужасном состоянии. Обычно легкие вещи дети сами стирают своими руками, а те, которые потяжелее, отдают в прачечную, зачастую с одной стиральной машиной. Сушится одежда во дворе. Ванные комнаты выглядят очень плачевно. В большинстве случаев это одна-две комнаты на 150 детей и больше. Помещения, в которых проживают дети-сироты, также заставляют желать лучшего. Когда впервые туда входишь, хочется поскорее выйти. Но мысль о том, что кому-то приходится провести здесь все свое детство, заставляет задуматься над тем, как им можно помочь. В помещениях полы находятся в аварийном состоянии. Из-за того, что у детей нет комнатных тапочек и они вынуждены ходить по холодному полу, они часто болеют гриппом, воспалением легких, бронхитом. В столовых не хватает посуды, и в некоторых детских домах кухни и столовые вообще не отапливаются. Поэтому зимой дети вынуждены кушать в холоде. Столовая мебель настолько стара, что пережила детей по несколько раз. Из-за большого количества дети обязаны спать по 15-20 человек в одной небольшой комнате где чаще всего стоит один шкаф, в который, если заглянуть, то можно не увидеть одежды вообще, потому что во все, во что они одеты, это все, что у них есть. Самая кричащая нужда – это нехватка обуви и одежды. Новой обуви дети практически не видели в своей жизни, а та, которая к ним попадает, быстро изнашивается из-за того, что это единственная пара обуви на все случаи жизни. Весной детям приходится рано ходить босиком, чтобы сохранить обувь до осени, из-за этого они ранят ноги, заносят инфекцию, разные заражения, от которых происходят опухоли, нарывы, раны. Игрушки являются неотъемлемой частью детства, но сироты лишены и этого. Многие из них очень изобретательны и проворны. Они сами мастерят себе машинки, самолетики из обычных ненужных вещей, хотя и продолжают мечтать о красивой игрушке. Вообще, легко ли войти в интернат с вашей программой? Или, если, скажем, где-то не удается, что вы делаете вот в таком случае? Не всегда очень легко войти в интернаты с нашей программой. Но из-за того, что интернаты очень нуждаются в материальной помощи, мы помогаем материально для этих интернатов. И таким образом они нас пускают, чтобы мы несли им благовести. Позвольте показать вам некоторые фрагменты из того, что было сделано в последние несколько месяцев. Много молодых людей на Украине заинтересовались служением Агапы и загорелись желанием помогать детям-сиротам своим физическим трудом. Именно с их помощью обрели новый вид детские спортивные площадки, которые уже не красились по несколько десятков лет. После обновки они стали украшением территорий детских домов. Также делали ремонты в некоторых помещениях, где красили полы, окна, батареи, меняли старые двери на новые. В одном из интернатов была самая большая необходимость поменять плитку, так как старая была очень скользкой, и дети часто падали и ушибались. Все с удовольствием наблюдали за работой, подростки иногда помогали, а по окончании рабочего дня все вместе шли кушать, играть в футбол или просто общаться друг с другом. Кроме физической работы, в некоторые интернаты была закуплена посуда, привезена хорошая одежда, обувь, а также игрушки для детей, подарены музыкальные инструменты. И, конечно же, дети всегда были рады сладостям, которые любит каждый ребенок. Все это дало основание для дружбы с детьми и повод для хороших отношений с администрацией детских домов. Духовно Якась піща для нас головна. Ну коли ще нам і ще надають благодійницьку допомогу, то і я разом з дітьми дуже рада, що ми такі люди допомагають нам вижити в такий скрутний час. Александр, ответь, пожалуйста, вы работаете только со здоровыми детьми или также встречаются интернаты с детьми-инвалидами? Да, мы работаем с детьми-инвалидами также. Это будет не совсем приятно, но давайте посмотрим, как живут дети-инвалиды. Среди детей-сирот есть большое количество детей-инвалидов. Многие из них сироты при живых родителях, которые не захотели связывать свою жизнь ребенком-инвалидом.